Добрый день еще раз, жюри и все присутствующие. Я представляю проект своего урока. Тема моего урока – новое политическое мышление. Это третья тема из блока «Перестройка, распад советского общества», то есть из периода правления Михаила Сергеевича Горбачева. Также это четвертая тема, посвященная внешней политике СССР после Второй мировой войны, то есть посвященная периоду Холодной войны. Значит, тип моего урока – открытие нового знания, и я сюда еще решил экспериментировать, добавить элемент урока методологической направленности. Поскольку это четвертый урок в цикле Холодной войны и завершающий, то есть это окончание Холодной войны, то содержательной целью моего урока будет ознакомиться с сущностью и признаками концепции нового политического мышления, соотнести с признаками Холодной войны и осмыслить противостояние двух политических центров мира в контексте современности и в историческом аспекте. То есть я посчитал, что мы не только разберем, что такое новое политическое мышление, то есть не только заявленную тему урока, но немножко выйдем за нее, чтобы рассмотреть ее в контексте всей Холодной войны и в контексте истории вообще. Что это за явление «Холодная война». В качестве деятельности цели я взял продолжение развития умения работать с различными видами источников и формировать умение отличать факты от мнений, заблуждений и мифов. Но я думаю, что история вообще без источников никак не может, поэтому источники обязательно нужно анализировать на уроках. И более того, я встретился в своей практике с таким явлением, что дети верят каким-то мифам, каким-то стереотипам, распространенным в обществе, заблуждениям, но при этом отвергают какие-то реальные факты. И вот на это я обратил большое внимание в своей практике, и поэтому здесь сегодня мы тоже будем с этим работать, отличать факты реальные от мифов. Итак, моего урока. Оргмомент, целеполагание, мотивация, актуализация, изучение нового материала, систематизация, обобщение опыта и рефлексия. Методы и формы работы, значит, по каждому этапу. На первом этапе, на оргмоменте, мы проанализируем коллаж и подойдем к теме нашего сегодняшнего урока. На втором этапе урока целеполагания мы поставим индивидуальные и совместные задачи сегодняшнего урока. На этапе мотивации обучающиеся будут классифицировать предложенные варианты по категориям, будет ли это миф или будет ли это правда. И таким образом мы сформируем еще критерии истинности, по которым мы дальше будем работать на уроке. Далее, на этапе актуализации, мы вспомним, что такое холодная война и какие признаки холодной войны. Признаки они вспоминать не будут, мы признаки будем видеть перед собой на мониторе, и они выберут два лишних, которые не относятся к признакам той холодной войны, того этапа противостояния, который они уже изучили, и эти два признака уже будут признаками этапа нового политического мышления. А дальше самостоятельно они должны будут сформулировать остальные признаки нового политического мышления. Далее, на этапе изучения нового материала мы будем работать в малых группах. У ребят будут рабочие листы. В этих рабочих листах содержатся фрагменты, они будут их анализировать с точки зрения, будет ли это факт или будет это мнение, миф, заблуждение. И еще они будут соотносить те факты, которые они получат там, с теми признаками, которые мы выявим, с признаками нового политического мышления. И кроме того, у них будет на столах еще один личный рабочий лист, в котором они будут записывать вводы тех событий, которые зафиксированы в фрагментах общего группового рабочего листа. Далее у нас будет самопроверка, то есть они посмотрят, выявили ли они те вводы, которые должны были выписать. Далее, на этапе систематизации обобщения опыта мы будем работать с различными
фрагментами, это будут тексты, изображения, и они будут соотносить, являются ли эти фрагменты относящимися к периоду правления Михаила Сергеевича Горбачева, или они относятся к какому-то другому периоду. И через это мы должны выйти на обобщение того, что же это был за феномен «Холодная война». То есть рассмотреть его в историческом аспекте, немножко сдвинуть дискурс их восприятия. Ну и этап рефлексии, подведения итогов урока. Дорогие мои ребята, сегодня вы мои, а я ваш. Мы будем одной командой, и мы будем много размышлять, отвечать на различные вопросы. И для начала я хотел бы, чтобы вы прикоснулись к тому прошлому, которое мы сегодня будем изучать. Передайте, пожалуйста, из рук в руки, потрогайте. Это газета из того периода, о котором мы с вами сегодня будем говорить. И более того, это газета моего детства. То есть вы прикасаетесь сейчас к моему детству. И таким образом вы становитесь ближе мне, а я ближе вам. Хорошо? То есть между нами должно быть единство сегодня. Хорошо? Договорились? Вот. И, кстати, в этом номере газеты там заявлена та тема, которая сегодня будет на нашем уроке. Так. Перед нами коллаж. И, пожалуйста, попробуйте поразмышлять, о чем мы будем сегодня говорить на основе этого коллажа. Версии ваши, пожалуйста, Виталий. Я думаю, что это, наверное, холодная война. Точно. США, СССР, холодная война, да? Да. Так, ну а период правления кого? Михаил Сергеевич Горбачев, да? Вы уже с ним познакомились, я думаю. И смотрите, наша сегодняшняя тема звучит так, как написал книгу Михаил Сергеевич Горбачев, почти что так. Значит, у него есть книга «Перестройка и новое мышление для нашей страны и для всего мира». Перестройку мы сегодня трогать не будем, а вот новое мышление мы сегодня будем с вами разбирать. Новое мышление – это тот период холодной войны, который как раз-таки сопутствует правлению Михаила Сергеевича Горбачева. Вот об этом мы с вами сегодня поговорим. Это наша тема. Ну и смотрите, получается, у нас холодная война была, а он написал книгу «Новое политическое мышление». То есть что-то новое произошло в холодной войне, да? То есть что-то изменилось. Ну а когда меняется внешнее направление политики, то меняется и... Скажите, кто меняется? Скажите. Он же не один работает, у него команда. Кто отвечает за внешнюю политику? Министр иностранных дел. Спасибо, Елизавета. Действительно, министром иностранных дел до этого был Андрей Андреевич Громыко, а новым министром иностранных дел стал Эдуард Амвросевич Шеварднадзе. И в своей новой политике Михаил Сергеевич Горбачев поставил такую задачу. Я надеюсь, всем видно? Да? Я старался делать так, чтобы было ярко, чтобы все увидели. Так. Прочитали? Так, ну, сформулируйте кратко, чего он хотел добиться. Так. Кто? В ходе холодной войны, что Америка, что Советский Союз накапливали вооружение. И в ходе таких единых соображений стране надо было разоружить, да? То есть он стремился к разоружению, да? К тому, чтобы снизить накал противостояния, правильно? Да. Хорошо. Он поставил вот такую задачу. А какую задачу, какие задачи поставите вы сегодня на нашем уроке? Теперь, пожалуйста, ваше предложение. Вот какие ваши личные задачи сегодня на уроке? Размышляйте. Так. Анна, предложи свой вариант задачи. Мы будем размышлять на тему, какими методами осуществлялось договорительство. Какими методами осуществлялось? Хорошо. Дарья, ваш вариант. Может быть, задачи. Задачи, которые он ставил. Хотя мы задачу уже обнаружили. Юлия? О причинах. О причинах. Так. Способы достичь того, о чем думал Горбачев. Способы достичь того. Анна? И об итогах. Хорошо. А я бы поставил еще такую задачу, если вы разрешите. Да, я тоже дополню, может, с вами вместе работаем. Задачу, поскольку у нас последний период холодной войны, понять, а что же это было такое заявление «холодная война». Вообще проанализировать.
Хорошо? А теперь смотрите, перед вами два столбика. Вот вы что-то уже слышали о холодной войне. Здесь будет то, что в общем о холодной войне. И по периоду Михаила Сергеевича Горбачева, и по тем периодам, которые вы уже изучали. И вам не нужно опираться на учебник, на те данные, которые вы получили на уроке. То есть вы вспоминаете все, что вы знаете о холодной войне, все, что вы где-то слышали, где-то читали, где-то смотрели. Ну, вы видите, да? Тексты я читать не буду, хорошо? Так. Прочитали? Поднимите, пожалуйста, руку те, кто считает, что вот этот вот столбик является правдой. Поднимите, пожалуйста, руку. Вот этот вот столбик является правдой. Так, поднимите, пожалуйста, руку те, кто считает, что вот этот столбик является правдой. Первый столбик. Так, еще раз, значит. Те, кто считает первый столбик правдой. Так. Ну и теперь те, кто считает, что вот этот вот столбик является правдой. Да. Значит, смотрите. На самом деле, правдой у нас является то, что написано вот в этом столбике. Большинство из вас, к сожалению, услышало мифы какие-то мнения, не подтвержденные фактами. А как нам вообще найти критерий, который бы нам помогал определить, что является мифом, а что является правдой? Скажите, что это будет? Подтверждение документами, совершенно верно. То есть мы можем чем-то подтвердить документами, фотографиями. И вот, например, смотрите. Здесь у нас написано, в 1984 году вышла книга Громыка под названием «Новое мышление в ядерный век». И мы можем найти эту книгу и посмотреть, что действительно она была. И она относится к 1984 году, то есть она вышла раньше, чем свою книгу написал Михаил Сергеевич Горбачев. То есть истоки его мышления находятся где-то глубже, где-то раньше его. И даже у Эйнштейна была мысль о новом мышлении в мире, о разоружении. Так, а теперь давайте с вами вспомним, а что же такое вообще холодная война? Определение, как мы определяем холодную войну? Иван. Это противостояние двух политических блоков. Двух политических блоков, да? Да. И даже какой там признак мы считаем основным, Полина? Да, то есть мы выделяем идеологию капиталистическую и социалистическую. А теперь, смотрите, перед вами признаки холодной войны. Все вместе, пожалуйста, вы сейчас хором говорите, будет ли этот признак являться признаком холодной войны. Здесь будет два признака, которые не относятся к периоду противостояния в холодной войне, а относятся к периоду нового политического мышления. То есть вам нужно исключить два лишних. Так, давайте все вместе. Противостояние двух общественно-политических систем. Да. Региональные и локальные конфликты. Признание мира целостным и неделимым. Создание и противостояние двух военно-политических блоков. Информационное и психологическое противостояние. Гонка вооружений. Экономическое противостояние. Приоритет общечеловеческих ценностей над классовыми и другими, получается, что нет. Итак, мы уже с вами выявили два признака нового политического мышления. Это основные принципы нового политического мышления. А теперь, основываясь на признаках противостояния в холодной войне, сами сформулируйте остальные признаки нового политического мышления. А для этого очень просто. Вам нужно признак, который у нас есть, просто сделать его противоположным. Это и будет новое политическое мышление. Пожалуйста, по первому признаку. Мария. Отсутствие противостояния общественности. Отсутствие противостояния. По второму признаку. Алиса. Региональный конфликт, то есть не было. Чтобы не было. Завершение, да, региональных, локальных конфликтов. Так, по этому признаку. Я. Ну ладно, ну скорее всего создание, наверное, какого-то одного общества, союза. Какого-то совместного союза, да? Ну и в любом случае упразднение военно-политических блоков, значит, будет, да? По этому признаку, Елизавета.
наверное, снижение психологического противостояния. И можно сказать о предыдущем. Насколько я знаю, был устранен только ОВД, а не НАТО, поэтому сложно что-то сказать. Совершенно верно, да. Но мы об этом еще позже поговорим. Так, значит, здесь окончание информационного психологического противостояния. Так, вот по этому признаку. Ваши активнее, пожалуйста, Дмитрий. Разоружение. Разоружение. Элементарно. Следующий признак. Елизавета. Отсутствие экономического противостояния. Совершенно верно. Значит, вот наши признаки нового политического мышления. Теперь смотрите, у вас на столах лежат рабочие листы. Можете их перевернуть. Мы сейчас будем работать в группах. Значит, соответственно, первые поворачиваются по второй партии. Точно так же разворачиваются. Чтобы у нас получилось микрогруппа. Смотрите, у вас есть общий рабочий лист. Есть индивидуальный рабочий лист. В общем рабочем листе у вас фрагменты. По два фрагмента А и Б. Смотрите, как мы будем работать. У вас 4. Соответственно, 2 по фрагменту А. Один из вас, вы договариваетесь, как вы будете это делать, один из вас читает и говорит, это будет являться фактом или это будет мнение, миф, заблуждение. И второе, что вы должны будете сделать, это второй человек будет, соответственно, соотнести этот факт, если это факт, с каким-то признаком нового политического мышления. Соответственно, фрагмент Б точно так же другие 2 человека из группы делают. Это понятно? Всем понятно? А теперь смотрите, еще на секунду я вас отвлеку. Второй рабочий лист. Вот такой у вас. Это индивидуальный. Это рабочий лист, бонус. Бонус, потому что вы его возьмете домой, и вы можете по нему готовиться к следующему уроку или к ЕГЭ. Значит, в этом рабочем листе индивидуальном у вас есть задание. Вы должны будете подобрать год к какому-то событию. А события будут зафиксированы у вас во фрагментах. Поэтому, когда вы будете читать свои фрагменты, читайте громко и четко, чтобы все могли услышать и зафиксировать к себе в табличку. Задание всем понятно? Значит, у вас 1,5 минуты подумать, а потом мы работаем вместе. Если какие-то вопросы, задавайте. Все понятно. Нет. Так, ребята, я надеюсь, вы подумали. Мыслим быстро, мыслим с вами. По-новому мыслим быстро. Поэтому давайте начнем анализировать тексты. Смотрите, вот эти фрагменты, которые у вас есть, может быть, оба фрагмента являются фактами, а может быть, один из них не является фактом. Но это не обязательно. А может быть, они оба являются правдой. Хорошо? Так. Рабочий лист номер 1, да, у вашей группы.
Давайте с этого начнем. Пожалуйста. Кто читает? Фрагмент А. Первая встреча и личное Вы знакомство. погромче. Первая встреча и личное знакомство Рейгана и Горбачева состоялось 19 ноября 1985 года в Женеве. Второй саммит состоялся в Исландии 12-13 октября 1986 года и 8 декабря 1987 года. Горбачев и президент США Рейган подписали в Вашингтоне бессрочный договор о ликвидации ракет средней и малой дальности. 29 мая по 2 июня 1988 года Рейган был гостем Горбачева в Москве, совершив официальный визит в Советский Союз, в ходе которого на Красной площади объявил, что больше не рассматривает Советский Союз как империю зла. Так, это факт или миф? Мнение. Я думаю, что это факт. Факт. Ну, дело в том, что у вас там в скобочках написана отсылка. Почему это факт? Почему мы можем доверять? Потому что у нас есть как минимум отсылка на документ. На документы, совершенно верно. Все. Хорошо. Следующий тогда партнер говорит, к какому признаку относится? К разоружению. К разоружению, конечно же. Мы сразу давайте посмотрим. Там у нас договор для РСМД, значит, о сокращении ракет средней и малой дальности. И посмотрите сразу, пожалуйста. Вот графики сокращения ракет. Скажите, вот США, вот Советский Союз. А скажите, пропорционально ли сокращалось вооружение, Полина? Непропорционально. Да, мы видим, что непропорционально. В чью пользу? В чью пользу? В пользу США. Да, мы сокращали больше вооружения, они меньше. Так, следующий фрагмент. Фрагмент Б. Подождите, мальчики, передайте, чтобы вся группа работала. Года в Москве был подписан договор о сокращении стратегических наступательных вооружений СМВ-1. Это тоже факт. Тоже факт, потому что Тут есть отсылка на документы. отсылка на документы, совершенно верно. Так, и пожалуйста. Да. И, пожалуйста, Мария, к какому признаку мы отнесем? Тоже разоружение, совершенно верно. Рабочий лист номер 2, ваша группа. В соответствии с заключенным 14 апреля 1988 года Женевским соглашением Советский Союз обязался ввести свой контингент из Афганистана в 9-месячный срок, то есть до 15 февраля 1989 года. Ну, я думаю, что это факт, потому что есть отсылка на документ. Отсылка на документ. Дарья, к какому признаку описываем? Ну, возможно, целостность мира, возможно, упразднение военно-политического блока. Я не очень уверена. Смотри, вывод из Афганистана. Помогаем. Вывод, Вера. Завершение региональных конфликтов, да, в Афганистане. В 1989 году, 15 февраля, вывели войска. Так, следующий фрагмент. 9 ноября 1989 года вошло в историю Германии как день падения Берлинской стены. В октябре 1990-го последовало вступление земель бывшей ГДР в ФРГ. Договор об окончательном регулировании в отношении Германии был подписан в Москве 12 сентября 1990 года. Считаю, что это факт, так как есть договор об окончательном. Есть договор. Отсылка на договор, соответственно, это факт. Алиса, к какому признаку описываем? Я думаю, что это завершение региональных конфликтов. Совершенно верно. Завершение региональных конфликтов тоже. Третья группа. 27 июня 1991 года в Будапеште страны-члены СССР, Болгария, Венгрия, Вьетнам, Куба, Монголия, Польша, Румыния, СССР, Чехословакия на 46-м заседании Советского Совета подписали протокол о расформировании организации. Мы считаем это факт, есть отсылка к документу. Есть отсылка к документу. Так, Елизавета, к какому признаку описываем? Определенных признаков, что такое только отказ от экономического противостояния, но суть устранения СССР заключалась не в этом. Ну, отказ от экономического противостояния, да? Если СЭП. Не подходит. А к чему подходит? В 1989 году во многих странах произошла революция. И, Подожди, революции пока не трогаем, только СЭП. Но это же 91 год. Только СЭП. Уже с СССР и отношения этих стран, они уже, в принципе, плохо складывались. Нет, давай не выходить за рамки того факта, который у нас есть. Ну, Только это. К чему ближе? Ближе. Отлично. Так, следующий фрагмент. Михаил Сергеевич Горбачев был
нового ЦРУ, вследствие чего совершалось планирование акции по развалу социалистической системы. Я считаю, что это миф. Миф? Да, потому что нет отсылки, здесь написано просто, что это запись известного блогера. Запись известного блогера. Нет ни дат, ни подтверждения какого-то. Подтверждений нет, значит мы не будем этому доверять. Сергей? Соответственно, признака тебе нет. Четвертая группа. Нет четкого факта и отсылка является популярным каналом на YouTube с большим количеством. Популярный канал с большим, но он ничего не подтверждает, да? Это мнение. Признаком не может быть. Следующий фрагмент. 7 декабря 1988 года Михаил Горбачев на заседании сессии Генеральной Ассамблеи ООН лидеров провозгласил вопросов прав человека на классовом интернете. Здесь отсылка на документ, поэтому я считаю, что... Так, Елизавета, к какому признаку написано? Над классом. Так, согласен? Так, пятая группа. В феврале 1991 года принято решение об упразднении военной структуры ОВД. 1 июля 1991 года подписан протокол о полном прекращении действия договора. Это указано в протоколе о полном прекращении действия договора ОВД в системной истории международных отношений 1945-2003 года и документе эпохи холодной войны. Вот это является фактом. Так, отсылка на документ. Упразднение военно-политического блока, да? ОВД у нас распался. А НАТО, мы знаем, осталось. Так, следующий фрагмент. Фрагмент Б. Михаил Сергеевич Горбачев отказался от доктрины Брежнева, вследствие чего произошли коммунистические или бархатные революции в Восточной Европе в 1989 году и распад социалистического лагеря. Но это является фактом, потому что есть отсылка на документ. На документ. Да. И это, наверное, относится к приоритету общечеловеческих ценностей над классовыми идеологическими. Так, возможно еще к чему? Если у нас социалистический блок развалился, то мир должен стать единым, да? Да. Целостным. Хорошо. Теперь смотрите, у вас второй рабочий лист был, там, где вы даты записывали. Проверьте, пожалуйста, даты. Можете исправить, дописать, кто не успел. Значит, это вам понадобится для подготовки к следующему уроку. Но долго мы не остановимся. Теперь смотрите, мы сейчас с вами проанализируем некоторые иллюстрации. Вот у нас, когда была холодная война, противостояние, да, с Соединенными Штатами, было много карикатур и с одной, и с другой стороны. А вот эта вот карикатура, она направлена против Соединенных Штатов Америки, Богдан? Нет. А что показано в этой карикатуре? Союзники, и что они вместе победили холодную войну. Так воспринимали окончание холодной войны в СССР. По крайней мере, команда Горбачева. Ну или хотела что-то. Так, а вот это вот медаль за победу в холодной войне, которая появилась в Соединенных Штатах Америки. Скажите, пожалуйста, а как Соединенные Штаты Америки воспринимали окончание холодной войны? Даниил. Как разоружение, может быть, прекращение какого-то. Да, Елизавета. Я это воспринимала окончание холодной войны очень выгодно, так как, по сути, социалистический общество существует. Это все верно, вы молодцы. А если сказать более конкретно и коротко? Спасибо, Иван. Как победу над Советским Союзом, да, они воспринимали. Раз есть медаль, значит они победители. А теперь у нас будет такое задание. Я предлагаю вам некоторые тексты, иллюстрации, и ваша задача сейчас соотнести их и сказать, будет ли то, что там написано или нарисовано, относиться к периоду правления Горбачева в СССР. Или это будет относиться к какому-то другому периоду. Смотрите, если вы считаете, что это относится к Горбачеву, хлопаем в руки, хорошо? Хорошо? Вас это не напрягает? Так, раз и все. Спасибо. Итак, пожалуйста, читаем. Так, если Горбачеву, хлопаем.
Совершенно верно. А вам это ничего не напоминает? Сейчас скажу. Так, вот это. Так, прочитали? Если это относится к Горбачеву, хлопаем. Сейчас. Сейчас. Это тоже Горбачев? Да, события повторяются. А вот этот текст. Так. Если это к Горбачеву, хлопаем. Нет? Это Федор Иванович Тютчев, это 19 век еще. Это еще 19 век. Но события похожи, да? Так, вот это вот. То здесь просто. Если Горбачев хлопает, ну, соответственно, это из интернета, это современные события, но в чем-то похоже на то, что было раньше. Вот это. Так, если Горбачеву хлопаем. Так, совершенно верно. Это современная ситуация с Украиной. Здесь хлопать не надо. Вот это. Это? Скорее всего, так, если Горбачев хлопает, это 19 век. Это тоже 19 век. Мы что с вами видим? Скажите, сформулируйте, что мы с вами видим вот на основе вот этих фрагментов? Понятно. России и стран Европы, Америки довольно схожи с протяжением большого периода, да. Вот смотрите, я уже подсказку тут выписал. Если мы посмотрим вообще, то мы увидим, что противостояние вообще между разными цивилизациями и между Западом и Востоком мы можем заметить на протяжении всего времени. Причем мы увидим там признаки холодной войны. То есть там не было горячего столкновения, не было прямой войны, но были вот эти признаки холодной войны. Значит, помните, мы что с вами говорили? Холодная война – это противостояние двух идеологий, да? Социализма и капитализма. Скажите, а вот теперь, когда мы посмотрели это с точки зрения вообще истории, может быть, там что-то глубже лежит? Скажите. Кто скажет, что? Что там глубже лежит? Помимо идеологии, противостояния, что там глубже лежит? Кто сформулирует? Так, пожалуйста. личная неприязнь советских людей к западной культуре, традициям. Каким-то традициям. Так, что можно дополнить, Иван? Ну, то, что и в обратную сторону также какая-то неприязнь. И в обратную сторону какая-то неприязнь, да? Так, а что лежит вот в основе? Кто попытается определить? Какие-то личные качества людей. Личные качества людей, ты думаешь? Менталитет. Так, уже ближе, наверное. Юля, у тебя есть какая-нибудь версия? Нету? О, и такое тоже бывает. И у меня не всегда бывает. Вера? На то, что происходит. Значит, смотрите, вообще у вас здесь есть все подсказки. Если бы вы внимательно посмотрели, то там вверху все написано. В цивилизационном и геополитическом измерении. Смотрите, есть такое ключевое слово, я направляю вас к нему, это геополитика. Очень интересная вещь, чтобы понять вот то, что происходит сейчас, а мы видим, что то, что происходит сейчас, похоже на то, что происходило во время Холодной войны, да? Если мы будем рассматривать это с точки зрения геополитики, то мы очень много чего поймем о наших современных событиях, о том, что сейчас происходит в мире. Ну и послушаем одного человека. Согласен он с нами или нет? Нету? Так, давайте тогда эту тишину, я извиняюсь, тишину сделаем, услышим. Извиняюсь. Один за другим отмирают партнерские инициативы, которые стоят нам немало сил. Фактически заморожен проект договора о европейской безопасности. Идея создания комитета по вопросам внешней политики и безопасности, которую я лично обсуждал когда-то с канцлером Германом в мессенджере, не реализована. Остается недружественной и закрытой, по нашей оценке, политическая
Я вообще иногда думаю, мы в 16 году живем или в 1962. Итак, наш бывший премьер-министр о чем говорит? Скажите. Вера. Между СССР и США. Это подтверждает наш вывод, к которому мы пришли? Да, подтверждает. Смотрите. Теперь давайте оценим результаты политики нового мышления. Перед вами 8 пунктов. Они у вас есть на ваших листочках. Вот здесь вот. Смотрите, вы сейчас работаете в парах, и если это положительный результат, ставите плюсик, если отрицательный, ставите минус. Минута. Положителен для нашей страны. И мира в целом. И мира в целом. Что положительное, что отрицательное. Новое мышление. Что значит То есть были локальные столкновения, а теперь они... Так, все, минута закончилась. Давайте проверим с вами. Вот так у вас должно получиться. Значит, плюсы и минусы. Проверьте, так ли у вас. Так, у кого... Так, как здесь, поднимите, пожалуйста, руки, у кого все получилось. Еще появляется. Хорошо. Так. Мы с вами подошли к завершению. А теперь давайте мы с вами вспомним, какие задачи мы ставили в начале урока. Вот решили ли мы те задачи, которые вы поставили и которые мы совместно поставили? Как вы оцените? Вот, особенно те, кто ставил задачи. Скажите теперь, вы достигли задачи своей? Или нет? Вера? Мы выбрали способы, которыми руководствовался Горбачев, и свои политики, свои причины не выявили. Причины не выявили? Итоги подвели. Так. Все? Понятия Иван? разобрались. Понятия разобрались. Смотрите, не все задачи мы решили, а теперь давайте вспомним. А задачу, которую ставил Горбачев, помните первую, о том, что ядерного оружия к 2000 году не останется, он решил задачу? Нет. Не всегда у нас получается, к сожалению, решить задачи, поэтому, чтобы в такой ситуации, когда мы задачу не решаем, что нам нужно делать дальше? Кто скажет? Работать. В общем, работать дальше, да? То есть что-то корректировать и идти дальше к намеченной цели, да? Или, может быть, подумать, что эта задача была не та, нам нужно что-то другое. Хорошо. Вот если бы мы с вами рассматривали сегодняшнюю тему с точки зрения литературы, да, вот вы пишете итоговое сочинение, то у нас какая проблематика сегодня была? Война и мир, да? Вот вы наше будущее, я желаю вам, чтобы вы добивались, чтобы в нашем мире был мир, чтобы войны не было, но при этом не в ущерб интересам нашей страны. Хорошо? Да. Параграф 41, домашнее задание. Спасибо.